Туристическая операция не боже и не будет тревать 2-3 месяца. Она мая и будет тревать годы. Можно было бы, конечно, уже все закончить. Потому что президент в выборной программе своей говорил о том, что ему нужно было ровно 2 недели. Но так как мы видим, что процесс затянулся, обмен полоненных это просто олигархические группы Шантажируют друг друга нашими ребятами. Мы были в Донецке, разговаривали с той стороной, лично с Захарченко, с его э, группой людей, которые и занимаются нашими ребятами полоненными. И мы сделали выбор. Нашими сердцами и нашими ребятами просто что две стороны, сторона ДНР, ЛНР и украинская сторона во главе с верховным главнокомандующим Петром Порошенко шантажируют друг друга. Вот такие наши выводы материнские. Этот процесс уже можно было завершить давно. Они обвиняют друг друга в том, что якобы одна из других сторон не э, выполняет Минские соглашения, а Минские соглашения – это и есть договоренности которые не согласованы с нами, с народом. Мы много раз э, предлагали, чтобы матерей включили в этот процесс. И я думаю, мы бы уже давно решили возврат наших ребят э, э, в, нашу, в наши дома. Система уже 25 лет существует. Она пришла с первым президентом. Они постепенно э, строили эту систему, особенно когда пришел Кучма, к власти это его где-то рождаемая система вот этого олигархического клана который сейчас правит это им придумано порошенко в том числе участвовал в этом поэтому он у нас олигарх поэтому он владелец фабриков фабрик заводов земли нашей украинской которая в принципе в априори принадлежит украинскому народу конечно они будут обещать. Они будут обещать все, что угодно, лишь бы мы на сегодняшний день не поставили вопроса, вопрос ребром, чтобы вернули нам, народу Украины, то, что они забрали у украинского народа. Как появился Порошенко, президентом стал, это очень логично, это очень просто, потому что в наши дома пришла война. В наши дома они же, олигархи, привели войну. Это их кулуарные олигархические вот договорняки, когда они где-то с кем-то не договорились, их разборки, и случилась эта беда война. На тот момент мы народ Украины, миролюбимый народ, мы не привыкли к таким действиям. И мы поверили в то, что действительно все остановится. Нам нужен был мир, нам и сейчас нужен мир. И на сегодняшний день я со всей ответственностью заявляю как глава громадской организации, куда входят матери, семьи, всех граждан Украины, которых коснулась эта война, что президент Украины Порошенко должен уйти в отставку, особенно после того, как мы узнали, что свой бизнес он не оставил, деньги отправляются в офшоры, липецкая фабрика платят налоги Российской Федерации, на которые деньги покупается оружие, перебрасывается в нашу, на территорию Украины и убивают наших детей. Вот эта, вот эта стена ⁇ это показатель деятельности нашего президента. Вы знаете, мы пытались за два года, мы старались быть толерантными, культурными, нам они не дают, мы уже стали как волчицы на защиту своих семей, своих детей. И вот завтра, 25 числа, это вторая годовщина выборов президента. И завтра мы идем к нему на бестроковую круглосуточную акцию. Мы будем садиться там, матери, матери Украины, семьи. Это будут матери, где наших детей сделали самострелами. Я не верю в это, и ни одна мать не поверит, который доброволец ушел добровольно защищать родину нашу, Украину, сам себя стреляет. Такого в апреле быть не может. Поэтому мы завтра с единственной лозунгом мы идем. Никаких вымог. Президент Порошенко повин, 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 негайно должен уйти добровольно в отставку, потому что такой лидер нации не должен быть. Лидер нации должен быть смелый, уверенный, и мы все, народ Украины, должны знать, что мы под сильной защитой.